В прихожей пахло мокрыми куртками и холодом с лестничной клетки. Аня стояла, не разуваясь, с сумкой на плече, будто не была уверена, уходят они или все еще можно остаться. Мама обиделась, начала она осторожно, она просто ждет, чтобы ты извинился. Ей не нужны объяснения, Игорь, только слова. Игорь сидел за кухонным столом, сжимая в руках телефон. Он не поднимал глаз, экран давно погас, но он продолжал смотреть в него, словно там был ответ. Она опять все перевернула, пробормотал он, как всегда. Она не переворачивала, голос Ани дрогнул, ты нагрубил. Она промолчала, разве это повод? Он резко встал, стул скрипнул так громко, что Аня вздрогнула. «Хватит», — сказал он, — «мне это надоело». Тишина стала плотной, почти физической. Из комнаты донесся слабый звук, мама уронила что-то на пол и замерла. Она слышала каждое слово. Мама обиделась и ждет извинений, Аня сделала шаг вперед, так скажи их. Это же не война. Игорь резко выдохнул, будто копил воздух для удара. Забирай ее и катитесь отсюда. Без разговоров. Слова прозвучали слишком громко, не как злость, как приговор. Аня не сразу поняла, что это сказано всерьез. Она ждала, что он добавит что-нибудь, я погорячился, не так понял, вернемся к этому позже. Но он молчал. Из комнаты вышла мама, медленно, с прямой спиной. «Я не хотела мешать», — сказала она тихо, просто думала, что семья — это когда разговаривают. Игорь отвернулся. Аня почувствовала, как внутри что-то надломилось. Не с шумом, почти незаметно. И именно это было страшнее всего, комната казалась меньше, чем обычно. Будто стены пододвинулись ближе, не оставляя места для лишних словарей. Мама стояла у шкафа и перебирала вещи, не спеша, с той осторожностью, с какой трогают чужое. «Не все бери», — сказала Аня, стараясь говорить спокойно, мы ненадолго. «Я уверена», — мама кивнула, но ничего не ответила. Она сняла с вешалки старый кардиган, тот самый, в котором всегда пила утренний чай, аккуратно сложила и положила в чемодан. Чемодан был старый, ткань на углах протерлась, замок заедал уже много лет. Аня опустилась на колени и попыталась его закрыть. Раз, еще раз, молния не сходилась. «Подожди», мама присела рядом, «дай я». Ее пальцы двигались медленно, уверенно, как будто в этом чемодане была вся ее жизнь, и она давно привыкла укладывать ее без лишнего шума. «Ничего», — сказала она, заметив взгляд Ани, — «и так сойдет». В этих словах не было ни жалобы, ни обиды, только принятие. В коридоре послышались шаги. Игорь стоял у двери, прислонившись к косяку. Он смотрел не на них, а куда-то поверх, будто ожидал, что все это закончится само. «Мы готовы», — сказала Аня. Он кивнул. Извини, подождите». Просто открыл дверь. На лестничной площадке было холодно. Лифт где-то застрял, пришлось идти пешком. Мама держалась за перила, считая ступеньки, как делала это в детстве, когда боялась упасть. У выхода Аня обернулась. Игорь все еще стоял в дверях. На секунду ей показалось, что он сейчас что-то скажет. Но он молчал. Дверь закрылась. Щелчок замка прозвучал слишком громко. Аня поняла, некоторые двери закрываются не сразу. А вот этот звук означает, что кто-то сделал выбор, квартира опустела не сразу. Сначала исчез шум, шаги, шуршание пакетов, негромкий телевизор из маминой комнаты. Потом ушли запахи, супа, дешевого чая с лимоном, стиранного белья. Осталась тишина, настойчивая, неловкая. Игорь проснулся ночью и потянулся к краю кровати, не открывая глаз. Рука нащупала холод. Он сел, прислушался. Тишина не ответила. На кухне все стояло на своих местах. Даже чашка, та самая, с маленькой трещиной на ручке. Мама всегда выбирала ее первой, говоря, что она уже все пережила. Игорь хотел убрать ее в шкаф, и не смог. Оставил на столе. Телефон лежал рядом. 3 дня, ни одного сообщения от Ани. Это злило больше, чем должно было. «Ну и ладно», — сказал он вслух. Голос прозвучал чужим. Он пытался занять себя, работа, новости, бессмысленные видео. Но все делалось на автомате. Мысли возвращались туда, в прихожую, к ее глазам,
к маминому спокойствию, от которого было особенно стыдно. Он несколько раз брал телефон, открывал диалог, печатал: «Как вы?», стирал: «Я не обязан извиняться за правду», убеждал он себя, «Я просто хотел тишины». Но тишина оказалась громче крика. Вечером он сел на диван и вдруг понял, если сейчас раздастся звонок в дверь, он не услышит шагов заранее. Некому будет спросить, кто там. Некому будет сказать: «Я открою». Игорь закрыл глаза, гордость все еще держала его за горло. Но одиночество уже медленно побеждало, звонок в дверь был коротким, неуверенным. Игорь открыл почти сразу, он ждал этого звука, хоть и убеждал себя в обратном. Аня стояла на пороге одна, без сумки, без мамы, это бросилось в глаза сразу. «Проходи», — сказал он и тут же пожалел, что сказал хоть что-то. Она не стала разуваться долго, будто собиралась уйти так же быстро, как пришла. В прихожей было все так же пусто. «Мама не пришла», — сказала Аня первой. «Я знаю, ты это уже понял». Он кивнул, они прошли на кухню. Игорь машинально поставил чайник, потом остановился, так и не включив его. «Она не ждет извинений», — сказала Аня, глядя прямо на него, «она ждет, чтобы ее не выгоняли. Чтобы с ней разговаривали, они решали за нее». «Я не выгонял», — начал он. «Ты сказал, катитесь отсюда», — перебила она. Голос был спокойный, и от этого еще больнее, такие слова не забываются. Он сел, впервые за разговор. «Я был на взводе, я не это имел в виду. Но это именно то, что мы услышали». Тишина снова заполнила пространство, не такая, как раньше, уже без злости, но с тяжелым осадком. «Знаешь, что самое страшное?» Аня посмотрела на чашку с трещиной. «Ты даже не вышел проводить. Ты просто закрыл дверь». Игорь сглотнул. «Мне казалось, если я уступлю, я проиграю». Аня вздохнула. «Иногда проигрыш – это единственный способ остаться человеком». Он долго молчал, потом тихо сказал: «Где она сейчас?» Аня встала. «Когда ты будешь готов сказать это не мне, тогда и узнаешь». Она ушла так же тихо, как пришла. А Игорь остался сидеть, понимая, следующий шаг придется делать самому. Дорога заняла больше времени, чем он ожидал. Игорь вышел раньше, чем нужно, будто боялся передумать. В руках он нес пакет с фруктами, неловкий, почти смешной жест, но без него идти казалось еще труднее. Дверь открыла мама, она удивилась, но не отступила в сторону сразу. Сначала внимательно посмотрела на него, не с упреком, а так, как смотрят на человека, которого пытаются понять. «Проходи», — сказала она после паузы. Квартира была маленькая, чужая. Запахи другие, мебель незнакомая. Но на столе стояла та самая чашка с трещиной. Он заметил ее сразу. Игорь остановился посреди комнаты, не зная, куда деть руки. «Я пришел не спорить», — сказал он наконец, — «и не объяснять». Она молчала. «Я был груб и не прав. Я сказал то, чего не имел права говорить». Он поднял глаза: «Простите меня». Слова вышли тихими, без защиты, без условий. Мама села напротив. Некоторое время смотрела в окно, где на стекле медленно высыхали следы дождя. «Знаешь», — сказала она, — «я не из-за слов обиделась. Я из-за того, что ты решил за нас всех». Он кивнул. Возражать было нечем. «Я не хотела быть помехой», — продолжила она, — «я хотела быть частью семьи». Игорь опустил голову. «Если вы позволите», — сказал он, — «я хочу это исправить». Она долго молчала, а потом взяла чашку. «Хорошо», — сказала она наконец, — «но запомни, когда говоришь, катитесь, нужно быть готовым остаться одному». Он улыбнулся, впервые за долгое время по-настоящему. За окном выглянуло солнце, не ярко, но достаточно, чтобы стало ясно, дорога назад существует, если идти по ней честно.